Доброго дня, доброго дня. будь ласка. Ви знаєте, я коли почув ось ці висловлювання генерального консула Росії, я спочатку не просто не повірив своїм вухам. Тому що, ну, навіть в радянський час, це добре пам'ятаєте, коли кримські татари не дозволяли повертатися на батьківщину, коли їх фактично тримали в кордонах е, е, місць заслання, навіть тоді у радянських пропагандистів не виникало бажання звинувачувати цілий народ. У тому, що він був народним колабораціоністом. Якось так щось говорили, якось так намагалися уникнути цієї теми про окремих осіб. говорили, а отак, от як сказав російський генеральний консул, що от кожен кримський татарин має знати, що це значить була колаборація. Такого не було. Я, я не знаю, чому взагалі такі теми виникають, та ще й у виконанні російської дипломатії. Ви самі собі можете дати пояснення? Ну собственно говоря, это не новость. Ми особенно если проследить пресу там. по связи с крымско-татарской проблематикой примерно такой же и высказывается. Но действительно для нас тоже было как-то неожиданно, что дипломат такое себе позволяет. И что самое интересное, открыто, вот вы правильно сказали, даже в советское время, особенно последние годы, подбирали выражения, а сейчас такого нет. И что самое главное, тоже противоречит и тому законодательству, которое было принято в самой Российской Федерации тоже. Признание депортации преступлением, принятие закона о реабилитации жертв депортации. Видимо, этот человек вообще не в курсе этого. Не Но он говорит, что это официальная позиция России. Ну, что да, он не вот, сам по себе. И еще от, ну вы знаете, и предысторию, он 17 мая была презентация фильма. Хайтарма, армада Туда на фильм были приглашены восемь офицеров, учеников Амитхан Султана. И он вызвал их к себе, сказал, ни в коем случае не ходите смотреть этот фильм, потому что антироссийский. Самое интересное то, что сам он не видел этот фильм. Ну так Только это же вы пос... прекрасно знаете, что романа Пастернака доктор да. Живаго никто не читал, но все осуждали. Да. Это мы с вами да. хорошо Знатная помним. Знатная доярка говорила, я не читала Пастернака, но я решительно осуждаю. Примерно вот такое же совковое мышление. Но э, то, что он сказал, это соответствие с украинским законодательством, это преступление, предусмотренное в соответствии с 61-й, э, разжиганием межнациональной розни. Хотя, конечно, к нему украинское законодательство неприменимо, он дипломат. Но... Держать такого человека, который вот такие вот фашистующие мысли высказывает, причем от имени со своего государства, это, конечно, нетерпимо. И поэтому возмущение было вполне понятно. А вот Министерство иностранных дел Украины, оно э, выступило с заявлением, вызвало советника посольства Российской Федерации, заявило ему такой протест. Кстати говоря, заявило, что Крымско-Старский является частью украинского народа. Это тоже несколько такой, я бы сказал, новый немного акцент в, в самом отношении к крымско по крайней мере, в последний год. Вы удовлетворены этим заявлением, или все-таки хотите ну, больше? не совсем. Мы этот вопрос за день до этого рассматривали в Комитете по правам человека и межнациональным отношениям. Мы обратились в Министерство иностранных дел, чтобы она прореагировала. И они вызвали первого советника посольства и сказали, что, ну, недовольны этим некорректным высказыванием. А вообще, за такие высказывания надо выдворять из страны. Я представляю себе, если бы, скажем, украинский дипломат себе позволил что-то сказать в России против русского. Например, да. которых тоже высылали. Тоже Или, салат, да, вот, да. Я тоже об этом подумал. Э -э нет, если бы, скажем, по поводу россиян, что высказался в вот таком духе, да, ну вот они себе такое позволяют. Но вообще-то, знаете, атмосфера, видимо, он подлаживается под ту атмосферу, которая существует в Крыму. Он, в общем-то говоря, ничего нового он не сказал. Он в сущности повторил то, что несколько два года тому назад говорил нынешний премьер-министр автономной республики Могилев. Он тоже говорил, что вот в истории крымско-татарского народа есть позорные страницы, массовые предательства, и что вообще крымские татары здесь появились, потому что их чуть ли там активисты национального движения силой толкали сюда, в Крым. Ну, извините, но Могилева уже некуда депортировать. Ну да, его некуда депортировать. Хотя его тоже следует депортировать. Он, по-моему, из Тулы приехал. Такая вот ситуация. Но я еще хотел бы обратить внимание на то, что вот недавно были опубликованы социологические данные в Крымской правде. Ну, Шовинистская пророссийская газета, не знаю, насколько она верна, но они дают такие сведения, что э, проводили опрос общественного мнения, как они относятся к личности Сталина цифры поразительные. 84,6 процента считают его великим полководцем, великим мудрым государственным деятелем, и все его действия оправдывает. В том числе и депортацию народа. В том числе, народу. разумеется, да. Ну это больное общество. В, в, это, когда... в этом-то есть вопрос, как в таком вот случае добиться какого-то взаимопонимания межнационального в Крыму, если есть большая часть людей, которые уверены, что Сталин это гений, и отец народа, и есть целый народ который это Сталин практически попытался уничтожить, потому что мы должны правда говорить, что это депортация, это была не просто вывоз, знаешь, люди говорят, что это просто вывезли людей, так, как будто они в купейных вагонах куда-то в путешествие отправились. О, огромное количество наших соотечественников погибло Но в этой это поездке. геноцид был по, да. по большому счету. По нашим оценкам, где-то 46% крымских татар в первые два года погибло. По официальным данным, получается, где-то 38%. Это геноцид. И вот это оправдывать, ну, это просто бесчеловечно и ни в какие рамки не умещается. Что тут нужно делать? Если, конечно, мы будем, ну, не будем обращать внимания на эти действия, останутся наши, ну, без реакции, то это будет так и продолжаться. Хотя, ясно, что, ну, есть вильнюсская декларация о том, что сталинизм приравнивается к фашизму. Они как будто бы этого не читали, они как будто бы этого не знают. Ну, фактически мы же сейчас видим, вот, э, что под э, этой маской борьбы с антифашизмом, протаскивается вся эта несталинистская идеология, потому что э, героем этой борьбы с э, фашизмом вдруг оказывается Сталин. Видите, что ведь это же очень в России, похоже, происходит. Вот все очень синхронно, да. С одной стороны там газета Комсомольская правда говорит, что жаль, что не сделали, ее бы абажуры из э, родственников там, одного либерального политика. Вот просто так-то сказывается. А буквально через несколько дней российский генеральный консул оправдывает... Э, Переселение, депортацию одного из народов. То есть, по сути, вообще есть депортационные меры, которые могут быть сравнимы, по моему мнению, исключительно с гитлеровским, Потому что это такое прямое продолжение Холокоста. Но ну, другими методами, но практически с похожими результатами. И вот это наш тут, антифашизм. Это, это, знаете, ну, тут, знаете, можно взять пример Германии. Сейчас там очень жесткие меры принимаются там, чтобы где-то появился там труды Гитлера, там, или кто-то прославлял Гитлера, там предусмотрено уголовным кодексом наказание. А здесь у нас, к сожалению, под то, что вы сказали, под видом антифашизма возрождается настоящий фашизм. Ну вот, кстати говоря, ведь государство попыталось сделать первые шаги, чтобы четко э ответственность людей, по крайней мере, нравственная моральная, была за отрицание голодомора, то есть фактического геноцида украинского народа, который здесь происходил. И, может быть, просто крымским стоит Подумать о том, чтобы уравнять депортацию и голодомор. Потому что это были два очень схожих по своим последствиям процесса. Если те официальные цифры, которые вы говорите, верны, то по отношению к количеству крымско-татарского народа это примерно столько же, сколько украинский народ потерял в. В ходе Голодомора. И, кстати говоря, сколько еврейский народ потерял в ходе Холокоста. Это очень похоже по результатам процесса. И если в Европе есть уголовная ответственность за отрицание Холокоста, а здесь, в Украине, э, стараются сделать все возможное, по крайней мере, демократические силы, чтобы не был, никому не повадно было сказать, что Голодомор это была просто такая э, диета, на которую посадили украинское крестьянство, то депортация, по идее, может послужить такого же рода э, Знаете, в 2009 году, когда был начальником... Э, Сбу наливайченко была создана следственная группа по расследованию преступлений против крымско татарского народа. Это в соответствии с указом ющенко создана была, но она проработала несколько месяцев, сразу после выборов она была ликвидирована. То есть были сделаны шаги, но после избрания президента все пошло на попятую. В принципе, вообще сейчас не существует диалога между крымско-татарскими межлицами и властью? Практически нет, да. Они заявили, что началось с того, что в порядке признания представительного органа крымско-татарского народа в 1999 году, вы знаете, экс-президентом Кучмы был создан Совет представителей крымско-татарского народа где четко говорилось, что ввиду того, что межлист крымско-татарского народа, избираемый самими крымскими татарами, не введен в правовое поле, Украины создать совет представителей крымско-татарского народа как консультативный орган при президенте. И членами этого совета должны были быть только члены межлиста, а президент только должен был утверждать этот совет. А поскольку крымские татары по рекомендации своего национального съезда на последних президентских выборах неправильно голосовали, не за ту кандидатуру, то после прихода нового президента произошло переформатирование. То есть ввели большинство людей, которые никого не представляют, но объявляют себя там провластными сторонниками Януковича. Ну, нигде в мировой практике нет такого, что представителями народа называть людей, которых назначают. Ну что, в советское время так было? Были какие-нибудь хорошие, не знаю, ну, да. там, хорошие евреи, которые застали бороться с сионизмом, хорошие украинцы, которые боролись с украинским буржуазным национализмом. А это вот все оттуда. Ну, тупиковый путь. Я не знаю, к чему он приведет, но практически диалога нет. Вот уже критическая ситуация создалась перед двери 18 мая. Поскольку у них есть совет представителей крымско-татарского народа, должен вроде бы был проводить он. А почему нет? А получилось так, что эти люди просто боятся показаться своим соотечественникам на глаза. И поэтому, сжав зубы, они вынуждены были согласиться, что этот митинг, где собралось где-то 40 тысяч наших соотечественников, самый многолюдный, собственно говоря, в Крыму митинг, проводил такие меджлис. А как вы вообще нет. думаете, вот молодежь как в Сатарской, ей удается как-то интегрироваться в общество и находить больше, может быть, взаимопонимания с молодыми людьми других национальностей, чем старшим поколением? Потому что это ведь люди, которые уже не вернулись после депортации в Крым, они выросли в Крыму, они родились в Крыму многие. Мы стремимся к этому, чтобы вот разделения национальностей не было, чтобы они чувствовали комфорт между собой. Но не получается, потому что очень много сил, которые работают на разделение. Эти же люди, дети, читают эту пропаганду антикрымско-татарскую. Но то, что сделал этот человек, это тоже он внес Ну, свою что Это вот в какой-то мере провокация, Конечно, по сути, сознательная. Учитывая да. то, что даже российский МИД как бы не уже потом как бы отмежевался. Ну, Вы заявление МИДа России, оно такое, ну, вроде не совсем корректно, надо было учитывать. А чего там учитывать, когда ты высказался в духе Розенберга, что разделил народы на полноценные и неполноценные. О чем тут говорить? О какой корректности? Человек нес чепуху какую-то. Ну вот сейчас, фактически, благодаря этому высказыванию, да, крымско-татарские меджлисы, и сам народ, он поставил в такой странной ситуации, когда он ждет от украинских властей более жесткой, возможно, реакции. Украинское руководство не хотело бы, наверное, более жестко реагировать, потому что не хотела бы еще более обострять отношения с Россией. Без того у нас непростые. Вот, можно, своего добились, можно так сказать. Потому что вы вряд ли остановитесь вот так вот и забудете. Нет, конечно. Вот. Я разговаривал и с министром иностранных дел, с Кожарой. Я говорю, а какие дальше шаги? Но он сказал, что будет продолжать работать в этом направлении, хотя конкретно ничего не мог сказать. Но я понимаю ситуацию Украины тоже. Да, она не простаивает. Будем честны. в таких вопросах надо быть принципиальным. Только тогда начнут уважать эту страну, когда он четко отстаивает свои интересы. Какой-то дипломат начинает разжигать межнациональную рознь в нашей стране, и мы должны отмалчивать. Какое может быть уважение к этой стране тогда? Я не представляю, чтобы в другой стране чтобы это было позволено. Ну? Израиль тоже небольшая страна. Но позволь, ну если кто-то там позволит, скажем, отрицать э, Холокост. Да, вот генеральный консул России в Хайфе бы выступил с похожим заявлением. Uh -huh. да? Я не знаю, 48 часов он бы в этой хайфе просидел или 24. Конечно, да. Но мне кажется, что никому и в голову не приходит. Почему-то считается, что здесь все можно делать безнаказанно любые заявления провозглашать без всякого учета последствий. Вот это вот проблема нашей государственности. Это не только крымско-татарский народ не воспринимает серьезно, мне кажется, что Украина не воспринимает серьезно, прежде всего. Потому что Украина, Россия бы защитила чеченцев или ингушей, или кабардинцев, если бы по их поводу было такое заявление, я уверен. Ну, я не знаю, чтобы они защитили чеченцев и кабардинцев, но если бы Под вот против внешнего, русского, да. ну, да. если бы против россиян что-то высказались, то, конечно, она бы она взяла что-то такое. Но, к сожалению, имеем то, что имеем. Ну, будем надеяться, что под давлением, в крайней мере, общественного мнения, я думаю, что тут важно не только крымско-катарское, и украинское общественное мнение важно, и чтобы демократические силы высказывались, пока что такой вот четкой реакции нет, удастся как ситуацию ну, изменить. в общем-то, мы удовлетворены тем, что наиболее влиятельные политические партии высказались, Конгресс национальных общин высказался, и вот этот а то продолжает нарастать. И я думаю, мы внесем вклад в свой в десталинизацию. И этому консульству не будет покоя, пока этот человек будет там находиться. Это четко предупредили. Поэтому но мы все-таки ожидаем от нашей страны от руководства более жесткой позиции. Адекватность, так да.